Керамический дымоход и его элементы. На данном объекте керамический дымоход был уже смонтирован заранее, но здесь все установлено правильно. На какие элементы стоит обратить внимание? Первое – это патрубок дымохода. Он выходит на достаточной высоте для подключения топки, чтобы ее можно было поднять на нужную высоту и подключить. Второе важное – это прочистка. Прочистка выведена не на сторону камина, потому что здесь все будет закрыто коробом, а на другую сторону, на улицу, то есть дымоход, соответственно, можно без проблем прочистить. И конденсатосборник, который находится внизу, от него идет специальная трубка, которая выводит конденсат отдельно, и этот дымоход у нас получается полностью функциональный и максимально долговечный. На эти варианты стоит обратить внимание при монтаже керамической трубы.